Уважаемые снова, граждане россияне, приветствую вас из Курской области. Как там дела? Вы мне лучше скажите, как вам поворот событий на третий год полномасштабной войны от Киев за три дня к активным боевым действиям на вашей территории? Подчеркиваю, не рейдом, а к активным боевым действиям. Говорите, русская граница на замке. А реально совершенно другая. Пустая дыра пустая. Что там, Киев за три дня? Спецоперация до сих пор по плану, без потерь. Все под контролем? Ну-ну. А в скором будущем обязательно мирное население проведет референдум и изволит желание присоединиться к составу Украины. Ну а как? Вы же проводите референдумы на оккупированной территории Украины. Обязательно мы проведем. В эту игру, в эту войну, которую развязал ваш царь, можно, оказывается, играть вдвоем. Шановное панство, будь ласка, тримайте кулаки, то дякуйте всем тем, кто принимает участие в боевых действиях в том районе. Та помните, что наша мить в единстве. Это будет Украина.